Сегодня у нас в обзоре пневматика, пистолет из металла, стреляющий 6-миллиметровыми пластмассовыми пульками. Название на коробке мы видим С8. Откроем сейчас его, посмотрим и попробуем пострелять. Как видим, в комплекте, как всегда, набор пулек. Магазин здесь отдельно от пистолета находится. Пистолет сделан качественно, красиво. Пластмассовые накладки на рукоятке другого цвета. Вот. Магазин у нас, как всегда, вставляется. Также он металлический, похож на настоящий. Без лишнего, безукоризненно сделан. Здесь на это все бутафория, предохранители. Это все не работает. Единственное, у нас работает, что он стреляет, и вот эта кнопка выдается магазин. Итак, заряжаем. Итак, вставляем пистолет и даю совет, как легче зарядить данное оружие. Кому не хватает сил зарядить вот так, очень удобно и легче заряжать его вот так. Держите в одной руке, второй берете за затвор и одновременно обеими руками навстречу друг друга заряжаете пистолет. Ближе к телу, там, к груди, к животу, это будет удобней. Поэтому, кому не хватает сил, пожалуйста, заряжайте так. Ну и стреляем. Как всегда, у нас коробка из-под обуви является мишенью. И посмотрим, как этот пистолет стреляет. Пробил. С первого выстрела пробил. Стреляем еще. То же самое. Вот это да. Вот это да. Еще раз. О, это застряло. Еще раз. Пробил. Ну вот здесь в этой модели, видите, курочек вот такой, когда вы взводите, отводится назад. И при стрельбе он срабатывает. Тоже в коробке. Отличная убойная сила данной модели пистолета. Все. Кончились у нас пульки заряженные. Да, смотрите. Конечно, две стенки они не прошли. Но вон они, наши пульки. Из 5 выстрелов 4 пробоины. Одна только застряла, а потом выпала. Вот так вот. Вот они, пробоины. Вот если предыдущие модели пистолетов мы стреляли, просто вмятины остались, две разных модели, и вот здесь, то эта данная модель пробила насквозь. Так что, мои юные друзья, когда будете стрелять из пистолета, пожалуйста, не наводите на людей и животных, потому что если вы вдруг нечаянно выстрелите, вы нанесете травму. Заходите на мой канал, смотрите другие видео об игрушках.